Солнце в зените, это значит в полдень лучи падают отвесно. Земная поверхность разогревается сильнее всего, когда солнце в зените. На каких широтах солнце бывает в зените? Между южным и северным тропиками. От нагретой земной поверхности тепло переходит в воздух. Нагретый воздух расширяется, поднимается. Формируются восходящие потоки воздуха. Там, где восходящие потоки воздуха, атмосферное давление низкое. Воздух охлаждается с высотой, происходит конденсация и появляются тучи. Напомним, что конденсация – это процесс превращения водяного пара в воду. Поэтому над экватором жарко, низкое атмосферное давление и осадки каждый день. Встретимся после дождя. Это значит встретимся после 18 часов. Воздух поднимается в экваториальных широтах и в верхней части тропосферы растекается в сторону тропиков. Охлаждается и под влиянием силы Кориолиса отклоняется от прямолинейного движения, начинает опускаться в тропических широтах. Поэтому в зоне тропиков преобладают нисходящие потоки воздуха. И несмотря на жару, формируется область высокого атмосферного давления. Вспомним, что сила Кориолиса – это отклоняющая сила вращения Земли, сила инерции. На полярных широтах холодно, воздух плотный, приземистый, атмосферное давление высокое. Восходящих потоков воздуха нет, следовательно, облака не образуются, осадки редкие, морозный воздух сухой. Между тропиками и полярными кругами лежит умеренный пояс пониженного атмосферного давления. Летом преобладают восходящие потоки воздуха, образуются осадки. Куда дует ветер? Из области высокого давления в область низкого давления. А на Земле, как мы видим, образуются пояса давления. Экватор – низкое, тропики – высокое, умеренные широты – низкое, полярные широты – высокое. Поэтому и существуют постоянные ветра. Пассаты – западные ветры умеренных широт, стоковые ветры. Не забываем про отклоняющую силу вращения Земли, силу Кориолиса. В северном полушарии все потоки воздуха и воды отклоняются от своего пути вправо, в южном – влево.